Вот после украденного каменный рот. Такой думаю, что мне делать? Думаю, где, что видно? Я-то думаю, что... Я понимаю, что мне так много не мог дать. Я думаю, что сам это... Ну, у него есть пруд. Он этот... Он не зафамил. Я написал, чтобы у него все умерли. Но это так и есть. Я его мог продать за 100 рублей как минимум. Сколько, я не знаю. Вот. Вот сейчас под грустную музыку иду. Музыка этот называется интроверт. Я не интроверт, да. Вот у меня MP3. Ладно, всем пока.